Друзья, мы в парке N Cold Nature Center. Пойдемте гулять.
такой вот замечательный, интересный парк. Здесь рыбачат, там же вон фотосессии проходят. Кусочек дикой природы, а там за мостом центр города, там набережная. Вот за этим лесом набережная, Холливуд-Бич, Холливуд-Бродвей. Сейчас еще сниму видео с вышки. В этом же парке есть смотровая вышка, и оттуда вид на мангровый лес. Всем пока!